Здравствуйте! Я рада приветствовать у себя в гостях. Сегодня я приготовлю очень вкусный, ароматный и полезный напиток. Называется узвар. Узвар – это разновидность компота, только намного гуще и концентрированнее его. Готовится он как из свежих фруктов и ягод, так и из сухих. Используются яблоки, груши, абрикосы, чернослив, изюм, черника, малина, в общем, многие-многие ягоды и фрукты используются. Также можно готовить узвар из одного вида фруктов добавлением другого. Вот сегодня я приготовлю узвар из сухофруктов. Основные будут у меня яблоки, а добавлять я буду груши. Для того, чтобы получить вкусный и ароматный узвар, следует придерживаться двух правил. Первое правило. Сухофрукты надо перебрать, обмыть в холодной воде, а потом в теплой. Второе правило. Следует придерживаться определенной пропорции. На 6 стаканов кипятка используем 300-400 граммов сушки. Приступим к исполнению первого правила. Сушки я уже перебрала. Теперь их нужно промыть в холодной и в теплой воде. Пересыпаем в сито-посуду сушку и промываем в холодной, а затем в теплой воде. Подготовленную сушку перекладываем в емкость. Я буду использовать текси-банку. Емкость берем такую, где плотно закрывается крышка. Так, не жалеем всю сушку. Перекладываем, как я и говорила, 400 грамм сушки у меня здесь. Теперь берем кипяток. И просто заливаем сушку кипятком. Дальше плотно закрываем крышкой и настаиваем в течение 3 дней. Но так как я использую вакуумную систему, мне 3 дня не понадобится. Я буду настаивать в течение суток. Поэтому я беру насос, ставим стрелочку на вакуум и вакуумируем. То есть откачиваем воздух. Все, закрываем и оставляем на сутки. Для тех, у кого нет текси-емкости, можно приготовить узвары просто в кастрюле. Для этого в кипяток засыпаем подготовленную сушку, то есть промытую, перебранную. Пропорция та же самая, на 6 стаканов воды 400 граммов сушки. Вот, получается, кастрюля полностью заполняется сушкой. Я здесь пропорцию увеличила в 2 раза. Получается, как суп. Погружаем всю сушку в кипяток. Ничего страшного, что она немного выступает, она потом через несколько дней уже вся осядет. Дальше накрываем крышкой и настаиваем. Такой узвар на 3-й день уже можно пить. Узвар настоялся, и теперь можно снимать пробу. Открываем. Так. Закрылась хорошо. О, хорошо был закрыт. Теперь наливаем узварчик. Немножко протекло. Ничего страшного. Получился очень такой насыщенный, концентрированный, густой, достаточно сладкий. Такой узвар даже не нужно добавлять сахар. Можно немножко для вкуса добавить меда. У меня в руках не просто узвар, а настоящий концентрат полезных веществ. Сухофрукты нам помогают справиться с холодным авитаминозом.
Приятного аппетита!